что, блядь, сломал, блядь. Снегоход он тоже сейчас, блядь, если наебнулся, будешь новый покупать. Поэтому мы вовремя и слезли. Начал подклинивать, да? Да. Блин, нормально. О, москвича, блядь. Москальская, блядь. Деликатесная. Вам красную уж нельзя. Ты еще скажешь, что нас от нее рвет. Блять, у вас, видишь, там, как бы у нас, нам, вот, нам нехватка, нам надо северным людям, блядь. Красной рыбы, блядь. А у вас там хули это и так нормально. Все, вот налим, вот, блядь, нормально вот такой. Вам как бы. А это что? Чересчур для вас, блядь, мне кажется. У вас и так там, вы и так там, блядь, у вас там груши растут, блядь. Помидоры, блядь, в парниках. А у нас ни керена нет, нам, бля, вот приходится выживать, бля. Поэтому я думаю, что, бля, как так за неделю не поймать ни одной рыбы, бля? Я в шоке, бля. А если бы не было вот петрозаводских ребят, а? И Томчука не было бы, а? Это называется стечение обстоятельств, Андрюх. Везение оно же. Роковое стечение обстоятельств, да, еще скажу? Положительное. Счастливое обсечение. Что поедете налегке хоть наконец. Шо, не надо, ну да, червей с землей мы выгрузили. Это как его? За это не надо будет как-нибудь перевезть.